В начале очередного заседания сессии парламента в связи с отсутствием депутатов, представлявших законопроекты, с повестки дня были сняты два вопроса о внесении изменений в закон о статусе военнослужащих и проект закона об оружии. Утвердив повестку дня, народные избранники перешли к остальным вопросам. Первым парламентарии рассмотрели законопроект о республиканском бюджете на 2021 год. В его основу легли оценочные экономические показатели на сегодняшний день. Как отметил вице-премьер-министр финансов Владимир Делба, пандемия не могла не отразиться на цифрах. С учетом уровня собираемости в нашей стране налоговых и неналоговых доходов, показатели бюджета по доходам государственного, я имею в виду, составляют 10,6 миллиарда рублей. Соответственно, формируя такие показатели в доходах бюджета, мы опирались и на основные направления и приоритетность расходов. По-прежнему приоритетными расходами бюджета на предстоящий год будут защищенные статьи бюджета. Характерной особенностью расходной части и ее структуры на 2021 год является разграничение межбюджетных трансфертов по их видам. Прежде всего, это сделано для прозрачности госбюджета. Теперь межбюджетные трансферты будут разделены на два типа. Это дотации, которые будут направляться на сбалансированность бюджетной системы в целом, ну и на сбалансированность местных бюджетов, на выравнивание бюджетной обеспеченности местных бюджетов. И субсидии, они будут адресные. Субсидии под собой подразумевают будет прямое предоставление таких форм на финансирование расходов на заработную плату. Проект бюджета на 2021 год предусматривает продолжение, начатое с 2015 года, по повышению уровня заработной платы отдельным категориям работников бюджетной сферы. К таким работникам относятся работники социальной сферы. Кроме того, с учетом принятого решения парламентом Народного собрания о ратификации соглашения между Российской Федерацией и Республикой Абхазия о материально-техническом обеспечении органов внутренних дел предусматривается также бюджетное ассигнование на 2021 год, которые позволят увеличить и заработную плату отдельным работникам органов внутренних дел и, естественно, техническое содержание. В расходной части республиканского бюджета предусмотрены общие межбюджетные трансферты, направленные в местные бюджеты в объеме 1,2 миллиардов рублей, что выше показателей текущего года. Обусловлено это изменением фонда оплаты труда на сегодняшний год. Индексация произойдет в первом квартале 2021 года, что позволит повысить заработную плату. Отдельными направлениями расходов бюджета рассматриваются и программные мероприятия. Это мероприятия по развитию агропромышленного комплекса, в частности, развитие сельского хозяйства. Там бюджетное ассигнование предусматривается на уровне 100 миллионов рублей. В системе здравоохранения среди всех сохранившихся программ в области здравоохранения предлагается новая программа в объеме 40 миллионов рублей по защите населения от коронавирусной инфекции. Полностью сохранят свое финансовое обеспечение с учетом потребностей, несомненно, и программы по улучшению жилищных условий молодых семей и граждан Республики Абхазия, а также адресное приобретение жилья. Предусматривается также в целях поддержки субъектов предпринимательства 50 миллионов рублей на предоставление в различных формах поддержки. Общий объем государственного бюджета по доходам составляет более 10 миллиардов 589 миллионов рублей. По расходам более 10 миллиардов 713 миллионов рублей. Бюджетный дефицит составляет 123 миллиона. В статье 2 это параметры республиканского бюджета. Доходы определены в сумме 8 миллиардов 502 миллиона, что на 588 миллионов больше, чем в предыдущем году. И расходы определены 8 миллиардов 625 миллионов, что на 434 миллиона меньше. И дефицит также составит 123 миллиона. Увеличение в основном, от чего
увеличение, да, параметров республиканского бюджета. Эта сумма составит 755 миллионов. И при этом собственные доходы уменьшатся. Ну, Владимир Валерьевич как раз-таки сделал упор это по причине ковида, по причине пандемии. По разделу на проведение ремонтно-строительных работ запланировано 100 миллионов рублей. Но, как подчеркнула Наталья Смыр, потребность составит около 600 миллионов рублей. Есть задолженность перед строителями. Если вы помните, в предыдущие годы мы очень часто и много говорили о долгах, которые необходимо выплатить строителям. В этом году сумма предусмотрена еще меньше. Всегда планировалось 200 миллионов, сейчас 100 миллионов. Это мы строителям выплачиваем долги? Нет, не выплачиваем, просто 100 миллионов сумма заложена, а там уже, да, как получится. На развитие малого и среднего предпринимательства отведено 50 миллионов рублей, а этого, по мнению Натальи Смыр, недостаточно. В первом чтении законопроект о республиканском бюджете на 2021 год был принят единогласно. Далее депутаты рассмотрели бюджет Пенсионного фонда на 2021 год. Планируемые расходы на 2021 год составят 1 миллиард 220 миллионов 432 тысячи рублей. Основная часть расходов направлена на выдачу пенсий 39 категориям пенсионеров на общую сумму 962 миллиона 547 тысяч. Общая прогнозируемая сумма расходов на выплату пенсии в 2021 году по сравнению с предыдущим годом будет больше на 29 миллионов 876 тысяч 400 рублей. На финансирование выплаты ежемесячных доплат к пенсиям отдельным категориям пенсионеров, не являющимися получателями иностранного государства, предусмотрено 238 миллионов 968 тысяч рублей. Вот. На доплату в общее количество в настоящее время свыше 8 тысяч человек у нас являются получателями доплат. Данный законопроект был принят в первом и втором окончательном чтении. Депутаты также обсудили законопроекты о бюджетах Государственного внебюджетного фонда инвалидов Отечественной войны народа Абхазии, фондов социального страхования и охраны труда, обязательного медицинского страхования и репатриации. Также рассмотрен проект закона о внесении изменений в некоторые законодательные акты в части регулирования налога на прибыль организации Республики Абхазия. Все эти законопроекты были приняты в первом и втором окончательном чтении. Угу Савардания, Михаил Братухин, Алексей Гухава, Абхазское телевидение.